Так, на эту яву установил успокоитель цепи. Был такой звук бряканье, ощущение такое, что цепь бьется об крышку, левую крышку картера. Поэтому поставил успокоитель, послушаем, как будет работать теперь. Ну что я скажу, проблема не ушла. Успокоитель есть, звук посторонний тоже есть. Но будет время, найдем и устраним этот косяк. Здесь должно быть все глухо и чисто, без всяких посторонних шумов.